ВАЗ-1-103 2004 года выпуска. В общем, ремонтировали следующее. Были проблемы со сцеплением. При трогании была очень сильная вибрация. Ну, во-первых, в таком состоянии маховик. Очень сильная выработка. На корзине выработка, диск в удовлетворительном состоянии. Вжимной подшипник шумел. Ладно, сказ не об этом. Также заменили подушку, которая стоит на коробке. Посмотрим состояние автомобиля. Ну, здесь провода в противотуманке вставлены вот таким образом. Вся грязь летит внутрь. Балка не закреплена. Вот здесь должны стоять болты. Ни одного, ни второго болта нет. Смотрим сюда. Тормозной шланг вот так перекручен. Такого точно не должно быть. Плюс ко всему прочему он полопался. Со второй стороны он вообще не стоит в своем посадочном месте. Так же самое. Весь в трещинах. Смотрим далее. Наблюдаем вот здесь вот такой кусок резины. Зачем он здесь, спросите вы? Он держит пыльник тормозного диска. И вот так вот пружинит с помощью этой резинки. Ладно. Жалко, что поставили колесо. В общем, состояние тормозного диска, он настолько тоненький. Вот здесь вот видно, в этом месте. Миллиметра 3. Идем дальше. Наблюдаем следующее. Вот такое состояние днища. Здесь мы видим, все отпадает. Если честно, было очень страшно поднимать его. Нашли крепкие места и подняли. Здесь мы смотрим, все отваливается. Порогов практически нет. Вот это крепление сиденья пассажирского. Идем далее. Идем далее. Здесь хвост порога тоже сгнил. Тут у нас все в пене, все отваливается. Здесь что-то пытались варить. Ужас. Со второй стороны ситуация аналогичная. Также все в трещинах, лонжерон отваливается. Внутри присутствует какая-то то ли тряпка, то ли пена. Здесь внутри пена с землей. Пена всему голова. Здесь тоже крепление сиденья вываливается наружу. Очень страшное состояние автомобиля. Там еще интересные моменты по проводке. Потом автомобиль опущу, попытаюсь заснять. Довольно. Под капотом мы наблюдаем вот такую красоту. Ну, во-первых, двигатель 1.5, 16-клапанный, втыковый мотор. Не знаю, какое там состояние ремня ГРМ, но если ремень порвется, клапана загнет 100%. Вот такие вот лохмотья проводки. Все и везде висит. Вот здесь вообще провод лежал под аккумулятором. А вот этот разъем, который уже впечатался и заплющился, вот отсюда стоял на датчике, на бачке омывателя лобового стекла. Ладно, его можно подвыпрямить, подчистить, продуть и вставить на свое штатное место. В общем, вот такой вот интересный автомобиль в очень уставшем состоянии. Здесь, смотрю, пробка вываливается с головы. У меня тоже в свое время был такой же автомобиль. И в один прекрасный момент вот эта же пробка на ходу вылетела. Хорошо, я зачем-то полез под капот и заметил то, что у меня здесь все было в масле. И пробка лежала на коробке. Я ее достал, здесь все отмыл, намазал герметиком и посадил на свое место. Для успокоения души, прежде чем отпустить автомобиль, все-таки решили прокрутить суппорт, потому что тормозной шланг мало того, что полопался, плюс ко всему прочему он был перекручен, и была большая вероятность, что его разорвет. Немного уложили проводку, одели разъем на датчик. Смотрим. Впускной коллектор весь шевелится, ходит ходуном. Все это происходит из разбитых подушек, которые установлены здесь. Меняются они не очень сложно. Но на самом деле на этом автомобиле на многие вещи стоит обратить внимание. Транзит 2018 года пригнали с проблемой. Жалоба на сильную течь моторного масла. Смотрим.
Так, причину видим. Загнута защита. По всей видимости, наехали либо на поребрик, либо еще на какое-то препятствие. Сейчас снимем защиту и посмотрим, откуда вытекает моторное масло. Очень похоже, что масляный фильтр свернут. Он как раз таки располагается в этом месте. Они такие наивные, думают, что, блядь, там фильтр только сломался. Ну, как показывает практика, да. Фильтр поменяешь и все. Сняли защиту двигателя. Вот в таком она состоянии. Кривая, но в принципе это особо не страшно. Ее можно выровнять. Потому что металл не такой уж и толстый. Ладно, это полбеды. Смотрим далее. Здесь мы уже протерли тряпочкой. Пытались выяснить, откуда подтекает масло. Видно, что фильтр замят. А в этом месте мы наблюдаем трещину. Вот мы видим масляный потек. Повезло то, что в этой ситуации не откололся корпус масляного фильтра, куда он прикручивается, потому что он алюминиевый. Здесь к нему приворачивается теплообменник. Ну, хорошо, что это не пострадало. В этой ситуации сейчас меняем масляный фильтр, рихтуем защиту и устанавливаем ее на место. Проблема с масляными фильтрами довольно-таки распространена. Вот еще один живой пример. Похожий Ford Transit приехал спустя несколько дней. Все то же самое, как и на предыдущем Ford Transit. Вся защита в масле. Как вы уже поняли, что большая вероятность то, что человек, водитель, может не заметить то, что масляный фильтр пробит, и, соответственно, убить таким образом двигатель. В очередной раз нужен новый масляный фильтр. Зайду на e-каталог и посмотрю его там. В панели сверху легко ориентироваться, поэтому нажимаем на авто. Далее все разделы, а после масляные фильтры. Далее вписываем название Peugeot Citroën. И производим поиск. Заметим, что справа есть панель, на которой можем выбрать определенные параметры. Варьируем цену от 200 до 500 рублей и выбираем. Выдало несколько вариантов. Как раз таки этот фильтр я и искал. Если и ты ищешь для себя расходники для авто, инструменты и технику, то заходи на e-каталог. На ремонте Volkswagen Polo попросили посмотреть ходовую тормозную систему, поднял автомобиль, и первое, что бросилось в глаза, это стучащий подкрылок по стойке стабилизатора. На самом деле это самая малая из проблем. Подкрылок закрепить несложно. Единственный момент, что отсутствует основная его часть. И с левой стороны ситуация аналогичная. Подкрылок стерла покрышкой. Неплохо было бы заменить гофру приемной трубы, потому что сами видите, что с ней творится. Наблюдаю, что чем-то ударили по подрамнику. Теперь этот уголок цепляет по рычагу. Пострадал не только подрамник. Я вижу, что отсутствует нижняя часть панели радиатора, рамки, ну и, соответственно, подмят бампер. Пластик пострадал. Основной радиатор и радиатор кондиционера попросту висят в воздухе. Ну и, соответственно, в любой момент они могут отпасть. Нижняя часть радиатора кондиционера отслаивается. Нижняя часть бампера, как я уже сказал ранее, тоже повреждена довольно-таки сильно. В общем, все это нужно крепить, а по-хорошему нужно менять рамку радиатора. Правому порогу, смотрю, тоже досталось. И если его не обработать, то через какое-то время он попросту сгниет. Сейчас еще разок все внимательно осмотрю и напишу все это в рекомендации. Также в заказ снаряде было указано посмотреть, откуда подтекает масло из двигателя. Но здесь, в принципе, все понятно. Нужно менять прокладку передней крышки. Сейчас расскажем владельцу о всех недостатках, и если он согласится, будем производить ремонт. Вот что пришлось разобрать, чтобы вытащить рамку радиатора, так называемый телевизор. Подкрылки, усилитель, сам телевизор, это уже в самом конце. Решетка, фары, бампер. Морда стала голая. Завтра привезут детали и буду собирать все в обратной последовательности. Отсутствует эта часть.
и со второй стороны. Интересное решение. Губка в пакете. Это заводское исполнение. Ладно, засунем все это дело назад. Продолжается ремонт Volkswagen Polo. Привезли новый телевизор, его стоимость порядка 5000 рублей. Сейчас еще подвезут подушки на радиатор, который стоит снизу. Снял переднюю крышку, дабы заменить прокладку. Прокладку тоже привезли. Также привезли сальник. Я его поставлю после установки крышки. Вот так все здесь выглядит. Проверил состояние цепи. Провисания нет. Натяжитель вылез наполовину. Цепь, соответственно, еще походит. Зафиксировал распредвалы. На всякий случай, мало ли, всякое бывает, чтобы цепь не проскочила и метки не сбились. Выставил поршень первого цилиндра в верхнюю мертвую точку. Сейчас должны привести вот эти резиновые колечки. 2 штучки. Я их ставлю на место и ставлю крышку. Также пока все это ждал, произвел кое-какие работы по ремонту ходовой. Заменил задние слимблоки передних рычагов, опорный подшипник и отбойники задних амортизаторов. В задней части клапанной крышки стоит 2 заглушки, удалив которые можно установить фиксатор распредвалов. Во впускном и выпускном распредвалах присутствуют отверстия, за счет которых они стопорятся. А вот так выглядит индикатор часового типа. С помощью него выставляется верхняя мертвая точка, он вкручивается вместо свечи. Сборка пола подходит к концу, уже практически собрал морду. Телевизор стоит на своем месте, теперь он целый. Осталось поставить бампер, уже заправил кондиционер. Сейчас буду запускать двигатель, проверять систему охлаждения. Ну и в принципе все. Ну вот, совсем другое дело. Поставил бампер. Единственный момент, пришлось повозиться с его установкой, потому что он весь кривой. Его, по идее, нужно менять. Так же, как и подкрылки. Здесь мы видим, отсутствует кусок. Вся грязь будет лететь на приводной ремень. Тем самым срок годности, вернее службы, его уменьшится. Со второй стороны подкрылок тоже протер. Ладно, моя задача выполнена. Я поменял рамку радиатора. Теперь радиатор не висит в воздухе. Теперь он держится. Сейчас жду срабатывания вентилятора. Попутно проверяю, чтобы не было нигде никаких подтеканий моторного масла. Все хорошо, уже автомобиль работает уже около 20 минут. Так же, как я уже сказал, попутно заменил задние слимблоки передних рычагов с 2 сторон. Поэтому дожидаюсь включения вентилятора, дабы убедиться, что в системе охлаждения нет воздушной пробки. Ну, хотя печка дует уже горячим воздухом. И отпускаю автомобиль. Volkswagen Touareg. И вот такие странные звуки доносятся от ДВС. Причем они появляются и пропадают. Самое интересное, что владелец сказал, что звуки исходят от приводного ремня. Но они исходят явно не оттуда. Сейчас звук был слышен с правой ГБЦ по ходу движения автомобиля, а изначально, когда мы запустили двигатель, он был слева, и это очень подозрительно. В любом случае, без вскрытия здесь явно ничего не определишь. По крайней мере, хотя бы нужно снять для начала клапанные крышки.